Так, кто сказал негр? Я не понял. Барак, Барак, успокойся, никто не сказал. Тебе послышалось. Садись. Святой отец, я грешен. Я, в общем, это, убивал. Я Бен Ладена убил. И Каддафи убил. Барак, вы что? У нас официальная встреча. Вокруг полно журналистов. Да ничего, они в курсе. А еще, знаете что? Я еще завидую. Я Джей-Зи завидую и 50 Центу. Еще я жене один раз изменял. Все, ребят, давайте на выход. Так, опять? Хочешь сказать, не опять послышалось? Слушайте, ну это уже полный беспредел. Я, в конце концов, президент Соединенных Штатов Америки. Неужели никто не может объяснить мне, что за люди стоят у меня за спиной, а? Кто вы? Почему вы не даете мне спокойно поработать? Чего молчите? Слушайте, ну это уже странно. Вот ты. Да, ты с краю. Объясни, какая у тебя должность? Стоять и смотреть, да? А давай вот я и этот чувак в очках придем к тебе на рабочее место и будем над душой стоять. Тебе это понравится? Опять молчит, и чувак в очках молчит. И так 4 года. Ни поработать, ни в интернете полазить, твою мать. Ребят, ну чё вы такие вечно скучные, а? Сфоткались и все. Давайте сделаем так, чтобы этот канадский саммит нам запомнился. Давайте разденемся и будем в озеро бомбочкой прыгать, а? Не надо в наше озеро прыгать. Вот ты говоришь, не надо. Отвергаешь — предлагай. Смотри, вот отсюда Саркози разбегается и прямо на середину, а я его там жду. Не, давай наоборот, я тебя там жду, а? А я согласна. Хочу тоже купаться. Не-не-не, Ангела, вы судить будете. Пам-парам-пам-пам. Владимир Владимирович, а я эту пироженку лизнул. Хусейн, Барак Обама, президент Америки, очень приятно. Хунь Плим, Барак Обама, президент Америки, очень приятно. Хунь Млямс, Барак Обама, президент Америки, очень приятно. Хунь Сюнь Ли, Барак Обама, президент Америки, сколько ж вас тут. Хунь Лянь, Обама. Хунь Клинь, Обама. Ни Янь, Уилл Смит, очень приятно. Ни Хунь, Анджелина Джоли. Сянь Цзы, Сянь Цзы, тезки. Скай Джанг, Мао Цзэдун, шучу-шучу. Че напрягся? Антонь, а тебя разве не было уже? Хань Цзинь, ну молодец. Лао Мао, все, ты последний, точно, да? Слава тебе, Господи.